Градация. Это градация, точка. Антитеза — противопоставление. Риторическое обращение — обращение в никуда. Парцеляция — намеренное членение текста. Гипербола — преувеличение. Эпитет — красивое образное прилагательное. Аллитерация — повторение согласных звуков. Эпифора — повторение одних и тех же слов в конце предложения. Метафора — это скрытое сравнение. Все это встречается на экзамене, слава тебе, Господи. В саду горит костер рябины, красный, но никого не может он согреть. Это чистой воды скрытое сравнение, то есть метафора. Горит костер рябины красный, рябина настолько прекрасна, настолько красная, прям похожа на пожар, да, так много ее в саду. Конечно, естественно, это метафора, скрытое сравнение. Так, безмолвное море, лазурное море, безмолвное, лазурное, глубокая тайна — это все красивые образные прилагательные, это эпитет. Вчера еще в глаза глядел, а нынче все косится в сторону. Вчера еще до птиц сидел, все жаворонки нынче вороны. Антитеза — это противопоставление, потому что вчера-сегодня мы противопоставляем. Вчера смотрел в глаза, сегодня нет. Вчера были птицы, сегодня вороны, которые задевают меня своим крылом прямо по макушке. Это именно они. Все, противопоставление — это антитеза. Цветы, любовь, деревня, праздность, поля, я предан вам душой. Цветы, любовь, деревня, праздность, поля. Ну, судя вообще по всему, я хотела сказать, что это градация, но нет. Не расставлены они по убывающей или по нарастающей. Но тут есть обращение риторическое. Я обращаюсь к цветам, к любви, к деревне. Я предан вам душой. Это риторическое обращение. Не думаю, не жалуюсь, не спорю, не сплю. Думать, жаловаться, спорить, спать. А вот это вот уже градация. Причем восходящая. Сначала я не думаю, потом не жалуюсь, потом не спорю и в конце концов не сплю. 9, 6, 2, 3, 1. Ну ведь и градация тоже подойдет, подождите. Не думаю, не жалуюсь, не спорю. То есть все начинается с мыслей. Когда тебе что-то не нравится, ты начинаешь жаловаться, а потом еще и спорить. Но это ведь градация. Градация, да. Но там еще есть точка. Вот это вот, видите, точка. Вот такой у меня вопросик, понимаете? Потому что, по сути же, не сплю — это что же часть предложения? А что взять в итоге-то, а? Либо 1, либо 4. Либо 1, либо 4, вот так бы я взяла.